Уважаемые профессиональные митингующие, я хочу вам сказать, я выхожу и общаюсь с людьми глаза в глаза. Мне вот эти все крики, гопников вот политических сил. Если есть вопросы, пожалуйста. Мы я вам не помощник, у нас хорошая консерватория, там могут обучить. Вы не учите, что мне делать, а я вам не буду говорить, куда вы будете. Харьковчане Значит, будут учить вас, что Вы делать. не харьковчане, харьковчане, или не все харьковчане. Я харьковчанин. Значит, давайте мы с вами одну вещь разделим. Отдельно мухи, отдельно котлеты. Если вы хотите знать мое отношение к тому, что случилось, оно негативное. И я считаю, что этих людей нужно посадить по самой максимальной статье. Михаил, Публично. Михаил, я доскажу. Посадить-то да. мало. Их надо кастрировать. но я не Пожалуйста. думаю, что это цивилизованные методы. Хотя, мотанное, Люди, не Люди, которые не стабильно не выходят не на одни и те же митинги. Это мы знаем. Это это Забил, залез, теперь милиционер. Так я хочу спросить. Ладно, если есть вопросы к парку, у каждого есть своя точка зрения. Слава Зеленый Богу, круг, да? слава Богу, сегодня люди видят, что сделали из парка Горь. У меня к вам вопрос. Какое отношение имеет Гайковская власть? Вы почему депутируете оба администрации? У меня вопрос. А, мы не а что, вы вчера мы вчера официально подали заявку на это, видим на да? на площадь. Да. Она должна выполнять свои функции. Мы стараемся. Прекрасно. Прекрасно. Что, не нужно его штурмовать. А я это считаю. <свят> что штурм Райгела – это был акт самозащиты народа от вооруженной на преступной группы, именуемой МВД. Как Они вас зовут, Анатолий Анатольевич? У вас какое образование? Они сегодняшний президент не позволяет тримать этих людей. Сказать, Они с теми я милиционерами, я которые образуют. действуют в Бочине, не только в Харьковской области. Нападение на милицию – это была попытка не дать скрыть преступления, которые пытались скрыть. Мы сегодня говорим, что из других ведомств. Я согласен, что это будет акт самозащиты. Но, но так, но там возбуждено уголовное дело, если и вы, вы разобрались, не в отношении людей, на а по встречи, факту. И правде, поверьте славу, моим словам, знают. оно будет закрыто без единого обвиненного бояться, человека, потому что сегодня министр, того, министр, министр вчера генеральный прокурор думаю, сказали, що нельзя не расследовать преступление если оно есть, а любое штурм или сильное здание, это преступление. Но давайте дождемся, зачем закончится. Если, я вам даю слово, если осудят хоть одного человека, который сформировал здание, Ваша ставлю ваших коллег чтобы Сил. не и было. И я вышел как минимум не с вами не разговаривать. Раз ну раз. так раз. скажите, поговорите со мной. Что вы хотите меня Михаил Маркович, поговорите со мной. Вы меня не любой, которые творят которые творят, что другие молчат. Я вообще ни на какие митинги не хожу. Вы понимаете, в России болото непонятно. Я могу, я могу не лозунгом говорить. Я просто могу сказать, что страна. Страну украли зеки, вы понимаете? Страну Нет, я не понимаю. украли, я, я вам... не понимаю, а я вам просто... Ну я не понимаю, ее... что а вы А люди ее сдали. кто, какие люди а просто... вы где живете? Я массово... Места массового скопления людей. Мы выйдем на улицу. Нет, здесь временно собрались. А многие, я не знаю вас, не знаю этого молодого человека, но внимательно присмотрюсь, не бывал ли он раньше на А то он тут строит, хорошо, не бывал, я буду очень рад. Так вот, я хочу вам сказать, что половина людей... Больше не задаст ни одного вопроса, который был задан здесь. Мало того, 90% людей будут с улыбкой здороваться, сжать руку и говорить со всеми о других вещах. Если завести с ними вопрос о ситуации в Врадиевке, да, они выступили свое мнение до конца. Я ехал домой, увидел людей. Вышел к ним, чтобы сказать, что нет смысла высказывать свои требования об администрации, они не расходятся с моими. Я против чтобы Я за то, чтобы понесли наказание всех, кто допустил, сбегер, что они работали. А я уверен, это что не первое там дело, том, уголовное, которое они за которое они заслужили, за которое заслужили. наказание. Я Люди думаю, там могут быть еще более тяжкие преступления. Но, пришли. что я здесь увидел нет. сегодня, чем я укажу? Часть свободовцев, часть бютовцев, часть тех, кто приходит на все митинги исключительно против власти. Михаил за парк Горького. Я разделяю многие точки зрения. Я против как предлагали здесь, что-то отрезать, оторвать и все, и, и прочее. Самосуд ничем не хуже, чем то, что делали вот те негодяи с этой девушкой. Ничем не хуже. Вернее, ничем, ничем не лучше. Это я, примерно то же самое. И я против того, чтобы заранее как это делают, свободцы, бютываться, вмешиваться и кричать, расстрелять, повесить. Да пусть пройдет следствие до судеб Пусть суд передадут, он будет открытым. Я а надеюсь. Давайте, а давайте, посмотрим. Давайте, давайте посмотрим. Давайте посмотрим. Я же вам говорю. Спешите. Он, он не спеши. Послушайте, мы можем создать идеальную милицию. Будет один идиот, один идиот. Сумасшедший, переклинит. Луна не такая. Утром не стой ноги встал. Избил, убил или забрал. Это что, повод? Потом Вопрос опять не Вопрос в том, что другая система, его администрация, его же покрывает. О, так вот поэтому я и вышел. Если бы это был частный случай, я думаю, сама бы в Радьевка не поднялась. Если бы это касалось одной семьи или был случайно, это была система. И люди боялись, некому бежать. Прокурор покрывает. Жена главы районной администрации выписывает не тот диагноз, чтобы скрыть изнасилование. И к кому бежать? Я не защищаю там никого. Я считаю, там должны быть наказаны все. От главы райдерж администрации заканчивает милиционером, который дежурил тот день. Потому что они покрывали, что он уходил. И не с работы. ну... Да. Хорошо, запомните. Я сейчас... Именно этот пункт дополню. Да. Пожалуйста. В двух словах. Дополняю в двух словах. Я считаю, что э, министром МВД должен быть иностранец. Он на партийцев и читает им лекции. Мы никогда в жизни не расследуем это так, как должно быть, потому что одни будут пытаться... что если... Вот меня послушайте.